Вы знаете, друзья мои, у нас была погода очень хорошая. И я начитала кое-что сегодня. Я загружу на второй канал. Загрузила один раз неудачно, перезагружу. И такой ветер поднялся. Ужасающий прям ветер. С этой стороны снимаю, с той стороны сейчас не буду снимать. Там неудобно снимать. Но и здесь достаточно видеть. Попробуем остановить их. Иначе тут сосны у нас рядом. И вообще не планируем мы сегодня в ветреную погоду находиться. Крылатые, крылатые, на землю сойдите, крылья сложите, могучие крылатые ветры на землю сойдите, крылья сложите, сыновья Борея, угомонитесь, стойте, замрите, могучие крылатые на землю сойдите, крылья сложите, могучие крылатые на землю сойдите, крылья сложите, сыновья Борея, угомонитесь, угомонитесь, замрите. Беру я в руки Соломонов ключ, кто тем ключом владеет, тот стихиям повелевает, стихиями повелевает, тот силой вашей владеет. Крылатые, сыновья Борея, сойдите, сойдите на землю, крылья сложите, могучие крылатые на землю сойдите, крылья сложите, могучие крылатые на землю сойдите, крылья сложите. Я знаю, что эти слова вызвали такую бурю, но я хочу вас попросить, успокойтесь, теперь успокойтесь. Могучие крылатые, на землю сойдите, крылья сложите, сыновья Борея, на землю сойдите, крылья сложите, ветры могучие, вы показали свою силу, и достаточно. На землю сойдите, крылья сложите, не шуми, не шуми, не шуми, не вой. Могучие крылатые, не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Могучие крылатые, не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Сыновья Борея, угомонитесь, успокойтесь. Могучие крылатые, на землю сойдите, крылья сложите. Знаю я, черный псалом, и через ту силу вашу в моей власти. Гора каменная, на той горе сидит ветров повелительница. Гора каменная, на той горе сидит ветров повелительница. Приказывает, указывает вам ветры шумные, ветры сильные, могучие. Крылья сложите, на землю сойдите. Приказывает вам ветры шумные, могучие. На землю сойдите, крылья сложите. Успокаивается, видите? Еще не хочет сдаваться, но уже спокойнее стал. Авракалам, гора каменная. На той горе сидит ветров повелительница. Приказывает вам, указывает вам и говорит вам через меня: дети мои, угомонитесь, на землю сойдите, крылья сложите, могучие ветры, не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите, могучие ветры, не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Авракалам, гора каменная, на той горе сидит повелительница ветров, указывает и приказывает вам, своим сыновьям: ветры могучие, не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите, ветры могучие,
Не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите, сыновья Борея, угомонитесь, успокойтесь. Ветры могучие, не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Авракалам, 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 гора каменная, на той горе сидит ветров повелительница и приказывает вам, ветры могучие, на землю сойдите, крылья сложите. Все, успокоилась. Это чуть-чуть уже лес шумит, но в принципе ветер начал успокаиваться. Это можно еще 5-6 минут снимать, но смысла не вижу. Все, вот смотрите. Все. Этот шум, это трасса, которую вы слышите, такой громкий шум, он всегда шумит. А ветер начал успокаиваться. Всем удачи!